в ноябре да, вы ездили к папе. Но как он умер, получается, в 80-м году умерла мама, а в ноябре 82-го умер папа. Вот у него срок заканчивался в марте уже бы 83-го года, но как бы он несколько месяцев не дожил до конца. Вот. И когда у нас несколько, ну как, вот когда арестовывают, каждый же, наверное, знает, что раз в году у тебя личное свидание, несколько раз общих, вот. И все эти какие положенные свидания там раз в году, и мы ездили, и он, конечно, рассказывал нам свои переживания, как он пережил, когда узнал о смерти мамы, он рассказывал нам об этом. И уже тогда, раньше, когда была мама, он решал все дела с мамой. Когда не стала мамы, он говорит, вот теперь вы взрослые, вот теперь все, как бы все к вам обращаюсь. Вот вы должны следить за домом, вы должны, чтобы там порядок был, чтобы там работа. Ну, мы уже взрослые все были, но он уже с нами говорил как со взрослыми. Вот. И если говорить о моменте, когда он умер, это было в 1982 году, когда мы поехали на очередное у нас свидание было нам положено, но мы знали, что он в госпитале, у него проблемы какие-то. Вот. И мы приехали с сестрой на это свидание, которое положено было. Это было как раз перед 7 ноябрем. И когда мы сидели в комнате ожидания, спросили, что мы приехали на свидание, нам говорят, да, вам положено свидание, и вам дадут. Мы прождали несколько часов, люди проходили, между собой разговаривали. Тот, кто нам обещал, мы же не знали, кто это такой, он с кем-то разговаривал, что-то такое не разговаривали, уходили, приходили, и так вот несколько часов. И в конечном счете кто-то вышел и сказал нам, что мы свидание дать вам не можем, значит, праздники 7 ноября пройдут, и вы приезжайте. Из этого мы потом сами сделали такой вывод, это может быть и нет, но может быть и да, что он, наверное, или был при смерти, или он уже, может быть, даже и умер в этот вечер. Как бы мы просидели там целый день, и нам не дали свидания. Поэтому пока мы доехали оттуда до дома, там мы на поезде, это там 2 суток или сколько-то, мы приехали и получили телеграмму, ну, конечно, не от начальства, телеграмму, кто-то был добрый человек, который узнал, что папа умер, и прислали телеграмму, что он умер. Друзья, напоминаю, что вы слушаете и смотрите программу «Церковь и культура», и в студии у нас Ярослав Дмитриевич Дердиенко и дочь Николая Храпова, Любовь, которая является инициатором, организатором вечера памяти своего отца под таким названием «Подражайте вере их». И еще один, наверное, такой важный момент, который мы цитируем: «Есть у Спасителя и мое счастье, счастье потерянной жизни». Это цитата вот, и дедушки вашего, и отца вашего. И я хотел бы, чтобы к нам подключились те, кто, возможно, имеет личные воспоминания, свидетельства или жизнь Николая Храпова повлияла на вашу судьбу, на ваш выбор, на ваше жизненное решение, или, возможно, вдохновила вас. Я полагаю, что это будет благодатным таким вот общением с вашей стороны, если вы поделитесь таким свидетельством для славы Божией, для того, чтобы еще раз и еще раз убедиться в том, что вера в Бога и жизнь с Богом – это действительно счастье, даже если мы что-то теряем. Поэтому звоните, пожалуйста, в студию. Телефон студии 429-7635, 429-7635, и подключайтесь к нашей беседе. Ярослав Ильич. Я пока что все-таки хочу напомнить. Кстати, пожилые люди тоже всей этой географии не знают. Но я только перечисляю. Значит, место рождения – это наша Белокаменная, или какая она там, или Золотокупольная, да, Москва, вот, Подмосковье. А путешествие по жизни, Архангельская область, это тоже крайний север. Крайний север, когда, кстати, он пишет эту книгу, он избрал имя Павла,
он не пишет от своего имени, он пишет от имени некоего Павла, описывает свою жизнь. Это художественный прием, литературный прием. Я в этой связи хочу еще раз обратиться к этому, что вот рождает, вот при всем том, что кажется наше общество, я имею в виду христианское, оно настолько задавлено, настолько ограничено, но Господь вот как-то выхватывает, и появляются люди, которые не просто способны там читать Библию, не только способны толковать ее, а именно художественный дар, потому что эта книга в литературном, в языковом плане очень корректная, очень четкая, очень ясная. Это хорошее художественное произведение, художественный образец, причем трехтомный. Это, я почему это подчеркиваю? Потому что, опять-таки, я вспоминаю свое. Значит, если я правильно запомнил, «Звезды на копрах». Я шахтер. Он в основном по лесоповалу. Я был шахтером. Но был молодой человек, что меня тогда поразило. Он в этих условиях писал книгу. Если я правильно запомнил, может быть, она где-то издана была, так как-то жизнь пошла. Вот копры – это вышки, по которым опускают в шахту и вытаскивают с шахты вот, всякие грузы и людей и все прочее, копьер. Вот, когда выполняли норму, зажигалась звезда. Звезды на копрах. Но кто зажигал эти звезды, это вот те, которые в забое, которые в проходке, которые вот там на первом, втором, на третьем горизонте, вот те вот самые заключенные. И при всем этом считалось, что это лучше, чем работать, чем быть на лесоповале. Это еще жестче, еще страшнее условия. И там людей очень много гибло. Поэтому, когда Николай Петрович описывает, я пользуюсь тем, вот я видел, скажем, наши друзья, наши, так сказать, товарищи вот по заключению, мы под землей, а их приводят на холоде, на морозе, мокрые. И потом там всегда были такие так называемые сушилки, где они сушили свои. Кстати, там все было ватные брюки, битые валенки, там все прочее, потому что холодина же. И вот это они намокнут за день, перетрудятся, намерзшиеся, условия жуткие. Так вот, география Николая Петровича, я уже сказал, Москва, Архангельская область, Колыма, Ташкент, перемена поясов. Так? Кстати, вот то, о чем вы говорили, значит, он невесту, как я понял, он взял себе из теплых краев и наградил ее, так сказать, прохладил ее немножко на Колыму. Вот. Потом, когда закончились путешествие, он возвратился в Ташкент, вроде бы как бы на жизнь, вот, но жизнь тоже не состоялась, там недолго они пробыли. Кстати, что все время он подчеркивает, у него была всегда тяга к молодежи, и я его понимаю, ведь это же еще юноша, вы понимаете, это же еще юноша, вот, средний возраст, вот, поэтому он очень дорожил общением с молодежью, и молодежь, естественно, тянулась к нему. После Ташкента опять Сибирь, Ангарск, а потом то, что я напоминал, Йошкар-Ола, Коми СССР. Кстати, из нашей церкви, если вы помните, в Архангельскую область посылали группу наших ребят на миссию, тоже там помогали строить, и они в этой области, они посещали вот этот Йошкар-Ола, и где-то у меня вырезка была из газеты «Строят там церковь». А это все Ухта, Инта, Йошкар-Ола, это все места заключений. Вот. Поэтому, я же говорю, вот вызвало у меня вот такое, пробудило, как говорится, вот эти воспоминания, и я с большим интересом читаю, потому что я параллельно прохожу
свой, конечно, недолгий путь, но у меня есть возможность сравнивать. Потом есть такая Мордовия, она по сегодняшний день знаменитая. Это самое жесткое, это, в принципе, туда политические, в принципе, туда которые строгие режимы, она славилась и по сегодняшний день славится. Вот я не знаю, вот эти наши пусирай, они, кажется, тоже там успели побывать. По-моему, там Ходорковский тоже побывал. Вот. А потом опять Теплынь, Бухара. Жара не только. Это я иронически говорю. И снова маленький переезд в Ташкент. Вот. А так я понимаю, что из Ташкента это он попал опять в заключение. Это Мангишлак, это, кто помнит, Каспийское море, там этот островок вот со стороны Средней Азии, это пески, это там, как говорится, жизнь невыносимая. Природа. Кстати, Тарас Григорьевич Шевченко туда был сослан еще при царской России. Вот. Так что это места известные. И хорошо, что существует литература, хорошо, что можно это изучать. Поэтому, конечно, вот одни только напоминания, друзья, а это годы, это десятилетия, и это каждый день риска, и не только риска, а и соблазна, и действительно испытание на верность, я имею в виду на верность духовную, вот, потому что там действительно очень легко сдаться, просто условия настолько невыносимые, что человек должен надломаться. А вот, слава Богу, то вот он таким путем и не просто прошел. Ведь эта книга рождалась, нельзя назвать это застенками, это не застенки, это просто колючая проволока, потому что там не стены были, там вокруг непроходимая тайга или такие места, вот, и достаточно было колючей проволоки, вот, для того, чтобы никуда человек деваться не мог. Он писал там, и тоже, что меня поразило, ведь его черновики, его наброски, книги у него отобрали. И это уже когда он был на нелегальном положении, вот это он был где-то в Ростове, а где еще, раз на нелегальном, то мы не знаем, где он еще бывал, это только из устных рассказов, может быть, поэтому, когда мы говорим, что, может быть, кто-то отзовется, кто сталкивался в жизни с ним, это было бы сегодня день воспоминаний, вот можно было бы, так что если есть такие, то пожалуйста. И вот уже будучи на нелегальном положении, он дописал эту книгу, и это опять-таки наши прошлые. Ни печатных машинок не было, никак ее размножить. На синьке, да? Существовали, да, таковые синьки. Этой, как обычно, печатной машинки делали несколько экземпляров. Да, а размножали на синьки. На синьки. Вот. Да. Так что само издание, само рождение этой книги – это какой огромный труд. И то, что она прошла все вот эти вот этапы, и сегодня она вот в таком красивом виде у нас есть, это тоже огромная милость Божья. И это, видите, я произнес такое, что это судьба его – это знаковый элемент христианской культуры. Я все за то, что говорят, что верующие не должны учиться, потому что если учится, то какой он там верующий. Я прошел через это. Мне никто не верил. Я, правда, никогда не говорил, что я верующий. Я всегда считал, что мое дело ничего. Я не верил в проповедь языком. Это я не знаю, как меня сделали проповедником. Вот. Самая сильная проповедь – это все-таки жизнь. Вот. Так я же говорю, он описал не просто какие-то богословские истины, там они проскальзывают, но он описал, как их пришлось решать в жизни, в практической жизни. Поэтому это очень практически важная книга. Да. И в литературном плане это тебе легче оценить. Вот. Ты тоже из числа пишущих. Вот. Так что ты цену, скажем, книги этой можешь... Нет, чтобы так писать, надо отсидеть много, 30 лет, потом будешь писать да, по-настоящему. Так будешь так писать, это точно. Я напоминаю, что сегодня мы вспоминаем о жизни и служении
Николая Петровича Храпова. 22 марта, это в субботу, да? Да. В 5 часов вечера в церкви города Брайт в Сакраменто будет проходить вечер, посвященный дате столетия с дня рождения Николая Храпова. Организаторы дочери. И, конечно же, я так понимаю, что и церковь, да, вот конечно, церковь, да. И христиане евангельские, они будут очень активны в этом плане. Мы приглашаем всех. Я хотел бы вот в заключении нашей радиопередачи оставить вам время для того, чтобы вы обратились к нашей общине, к тем, кто, возможно, даже впервые слышит вообще об этом имени, вот со словами, пожеланий, пригласительными, если так можно сказать, на этот вечер. Что бы вы сказали вот тем, кто сейчас еще у радиоприемников в этот поздний час или смотрит нас? Я, наверное, сказала бы, что очень бы мы хотели видеть всех тех, кто поимеет хоть какое-то желание прийти. Пожилые, те, которые могут сравнить свой путь, вспоминать чего-то, мы рады видеть всех. Молодые, кто хочет узнать, а как это можно жить, чтобы жизнь свою отдать, жизнь свою потерять, чтобы приобрести. Вот. Поэтому мы рады будем видеть всех абсолютно на этом вечере. И это наше желание, чтобы имя Божье было прославлено, чтобы вот это знамя, которое как переходит из одной generation к другой, к третьей, чтобы молодые могли понести, чтобы среди молодых людей были вот те искренне верующие люди, которые не просто где-то ходят, занимаются чем-то, каким-то вроде как трудом, но такие люди, чтобы могли быть, которые, если нужно, для Бога, ради Бога, то могли бы пойти и делать какое-то дело. Ну что ж, друзья, я обращаюсь к вам. Телефон 104-29-7635, если вы еще не видите снов, вместе с нами находитесь. Какие пожелания организаторам вечера? Может быть, вы бы дали, что бы вы хотели услышать, увидеть, какие акценты расставить? Если у вас есть это на сердце, пожалуйста, уже, звоните. Насколько я понимаю, уже сформирована программа, уже поздно менять, значит, пусть довольствуются тем, что им предлагают. Нет, но вдруг будет очень интересное предложение, которое действительно будет позитивным. Я пытаюсь просто понять или прочувствовать аудиторию, насколько сейчас вот наша беседа, да, воспоминания о таком человеке затронуло чье-то сердце. Вот и тишина. Это может быть скромная тишина, потому что мы живем в период мемуаристики, да? Сегодня столько пишут братья о своем пережитом. Но я знаете, почему об этом говорю? Потому что когда поднимаются вот какие-то вопросы политические, часто какие-то скандальные, столько звонков. Да. Поднимите вопрос духовных, каких-то проявлений, начертаний, 666. Да здесь просто вот студия будет кипеть. И или очередной конец света, или хотя бы вознесение. Да? Все-таки к нам кто-то дозвонился. Добрый вечер. Добрый вечер, мы слушаем вас. Не слышно. Вопрос один. Вот люди, которые уверовали там в тюрьме, они как-то о себе могли дать знать или каким-то образом узнали, что через вашего отца уверовали люди в тюрьме? Или неизвестны эти люди? Нам, чтобы кто-то прям или позвонил, или же написал, или кто-то такое. Как бы мы лично не знаем таких людей, которые прям вот сказали, вот мы там, конечно, были много людей, но чтобы к нам с этим обращались и рассказывали. Вам, детям, такая информация не доходила к вам, да? Мы просто знали, что много людей покаялись, что там был, это папа нам рассказывал, вот, что именно там он был, и там покаялись люди. Но ведь это люди неизвестные нам. Я слышал, что вот на поселениях он организовывал группы церкви, да, вот как-то. На поселениях
на поселениях все-таки вот там евангелизация жизнью. С каждым, с кем он встречался индивидуально, он находил там людей, которые познавали из его уст, познавали Христа, да. Потом становились это были верующими. Люди, конечно, но да, как в тех же условиях. Это же надо, они же не приезжали все в Ташкент, чтобы рассказать нам, вот через проповедь там или через жизнь вашего папы мы покаялись. Этого же не было. Еще один телефонный звоночек. Пожалуйста, подключайтесь к нашей беседе. Добрый вечер. Алло. Слушаем вас внимательно. Добрый вечер. Добрый вечер. Вы знаете, когда я прочитала эту книгу «Счастье потерянной жизни», особенно, больше всего мне запомнились такие слова. Можно я их прочитаю? Да, пожалуйста. На человеке Божием лежит неотвратимая ответственность. Кстати, эти слова принадлежат Павлу Владыкину. Неотвратимая ответственность за все погибшие души, с какими он соприкасается в жизни. За них христианин даст отчет в свое время Господу, независимо от того, в каком состоянии он был сам. Поэтому он обязан всегда бодрствовать прежде всего за личное спасение, чтобы быть способным спасать других. Вот это было откровение Павла Владыкину. Спасибо вам. Это его литературное имя, Павел Владыкин. Если это Любовь Михайловна, то одобряем ваше высказывание. А если не Любовь Михайловна, то не одобряем? Я пытаюсь угадать. Ясно. Ну что, друзья, время у нас очень быстро летит. Я думаю, что мы продолжим общаться, будем планировать встретиться с вами еще на вечере. Вот, постараемся привлечь молодых людей. И я думаю, что это не только будет моя инициатива, но, возможно, огромное количество. Сейчас мы заканчиваем. Вы хотите продолжить? Нет, я хочу, так сказать, концовку. У него ж много там еще чего-то. Нет, есть. у меня немного. Просто меня поражает, наша же программа все-таки формат «Церковь и культура». Причем такой формат, что он может утром закончиться, да? То есть да, но я беседы. недавно прочел книгу Филипп Янси. Вот здесь, по-моему, уже в нашей среде это знакомый автор. Много шума из-за церкви. Но почему я, так сказать, вспоминаю его? Потому что, не рецензия, а отзыв на эту книгу приводит один наш верующий пастор Московского христианского центра. Но он приводит там стих. Я его просто прочту. Запоры крепкие. Спасибо, спасибо, старая тюрьма. Такую волю дать могли бы мне только посох и с ума. Решетка ржавая. Спасибо, спасибо, лезвие штыка. Такую мудрость дать могли бы мне только долгие века. Я когда это прочел, я сказал, я не знаю, но это точно могли бы быть слова Николая Петровича. Я не знаю автора. Вот. Да, потому что дух один, но они... Да. Я, знаете, что, вещь одну такую добавлю. Когда с 25-летием совместной жизни папа маму поздравляет, и он, значит, ей в поздравлении пишет одну вещь, которая она очень запомнилась такая. Пишет из тюрьмы, да? Да, он поздравляет ее, и, значит, он говорит ей, кстати, это поздравление мы тоже будем озвучивать на вечере, и он ей говорит, ты посмотри, что какой ажурной каймой наша жизнь была сплетена. Вот примерно такие слова. Он не говорит, что было трудно, что было плохо. И он называет жизнь, что она была сплетена кружевной ажурной каймой. Поэтому он очень позитивно, очень красиво говорит об этих временах трудностей, через которых именно ажурной каймой провел их Бог.
Да, это люди, которые живут, как Вера Кушнир часто говорила, в перспективе вечности. Да. Вот, поэтому я думаю, что это и радиопередача, и вечер. Единственное, что мы не показали эти две книги, я особенно эту хвалю, мне просто понравилось, это я действительно понимаю, что это подарочный экземпляр, это подарочное оформление хорошее. Я думаю, что те, кто придут на вечер, они смогут познакомиться с книгами, приобрести или не будет. Наверное. Дело в том, что мы к книгам никакого отношения не имеем. В нашей церкви продается в киоске. То есть есть возможность их приобрести? Ну да, в нашей церкви в киоске продается. В церкви города да. Брайт вы имеете в виду? Да, да, в церкви города Брайт. Поэтому мы к книгам никаким отношения никакого не имеем абсолютно. Ну что, друзья, мы будем с вами прощаться. Вот еще раз хотим напомнить о том, что на наш взгляд этот вечер, который будет происходить 22 марта в субботу в 5 часов вечера в церкви города Брайт, нам кажется очень важным, практически ценным для всех, и для пожилых, и для молодых, и для детей, потому что вот жизнь людей, которые прошли путь крестный, да, вот она особенная. И я думаю, что этот вечер пройдет благословенно. Мы хотим призвать вас к молитве, чтобы Господь присутствовал там, и чтобы все участники, они были водимы Духом Святым, чтобы поэзия, музыка, слово, которое мы услышим, затронуло не только сознание, но наш дух. Поэтому вам любовь, вашей сестре, мы желаем вдохновения, не сдавайтесь, вы хороший проект реализуете, это Божий проект. И мы все люди, мы все несовершенны и понимаем, что есть где-то личностные моменты, но вот я смотрю со стороны, и я не просто абсолютно поддерживаю, согласен, я верю в то, что это богоугодное дело, важное дело. Его можно было не делать, можно было просто вот скромно где-то вспомнить столетие со дня рождения своего отца. Но вот ваша ревность, я помню, несколько лет назад вы начали этот проект, она меня, как окрыляет. Вот вы просто начали этот процесс, организацию. И я думаю, что Бог благословит. Бог благословит. Ярослав Ильич, помолимся в заключении вот о том, чтобы этот вечер был под руководством Божьим. Господь наш, благодарение Тебе. Первое, за что я лично благодарю и думаю, каждый из нас, за то, что мы знаем Тебя, за то, что мы знаем путь, по которому нам надлежит идти. Помоги только это совершить каждому в жизни своей, Божией, чтобы все, что Ты предопределил нам, Боже, пройти достойно, чтобы жизнь каждого из нас тоже увенчалась положительным результатом, чтобы мы, теряя эту жизнь, чтобы мы действительно ее теряли ради счастья самой жизни в высшем, лучшем смысле этого слова и, главное, жизни будущей, жизни вечной. Благодарим Тебя, Боже мой, за то, что перед нами тоже есть облако свидетелей, уже современных, не только библейских, а современных, облако Божие, тех, которые верно Тебе служили, которые лишились жизни в молодые годы, которые всю свою жизнь прошли там, которые очень мало жизни посвятили, потому что она скоро закончилась в тех жутких условиях, в которых пришлось жить этим нашим братьям, кстати, и сестрам. Я знаю, что и очень много было женских лагерей, так что не только братья страдали и сестры. Поэтому благодарение Тебе, Господи, за подвижников, за тех, которые прошли перед нами. Помоги нам, Господи, подражать им жизнью нашей. А на это дай нам и сил, и вдохновение, Господи. Дай способности, Боже, дай способности, дай эту верность, которую нужно пронести до самой смерти. И молим Тебя, благослови предстоящий вечер, Господи. Сделай его, Боже, таким, чтобы шла, звучала, неслась слава Тебе за Твою жертву, за путь, который Ты нам оставил, за путь, который Ты так откровенно и честно нам объясняешь, каким он
должен быть, каким он может быть, чтобы мы его могли преодолевать с успехом, и чтобы ты смотрел действительно на подвиг души твоей, на подвиг души верным тебе с довольством. Аминь.